Позвольте уточнить, Пожалуйста. вы имеете в виду страховую медицину или а, какую-то хозрасчетную медицину, официально платную медицину, тарифы, для которых И... будет разрабатывать да, министерство. Да, да, что да. вы имеете То в виду? Я имею в виду все три варианта. То есть это не исключает от нет, это можно параллельно делать просто. Например, Но в Украине какой вы видите вариант? Я говорю параллельно, что сейчас самое главное, чтобы система получила все доходы из других. То есть не из других, а. Больше дохода получила не, не, не только э, от государства, правильно? Я просто не думаю, что страна сейчас готова сразу переходить на страховку. И почему я объясню? Потому что инфраструктура сейчас такая, то есть э, инфраструктура и сеть, которая должна э, лечить людей, э, в основном большее количество денег сейчас тратится на сохранение инфраструктуры, чем на сервис. Поэтому ни одно одна нормальная э, страховая, страховая компания не будет такими рисками заниматься. И тем более это нельзя делать государственное страховой компания, да, потому что почему-то все думают, что все государственное должно работать плохо и терять деньги. Это не так. И медицина это не убыточная, абсолютно э, не убыточный сектор. Не имеет значения, частная или частная. Если вы то вообще не было бы частной медицины в мире, правильно? Поэтому аргумент, что это государственное должно быть убыточным, поэтому нужно субсидировать, неправильно. Государство должно тратить деньги разумно, тратить деньги правильно и помогать людям развиваться, а не мешать им, не мешать